Здравствуйте! В эфире «Астана онлайн» программа, в которой поднимается актуальная тема культуры, науки, искусства и образования. В музее первого президента Республики Казахстан проходят мероприятия, посвященные Дню независимости Республики Казахстан. Ряд из них организован совместно с детской художественной школой и столичным управлением образования. Об этом и многом другом мы сегодня поговорим с гостей нашей студии, заместителем директора музея первого президента Республики Казахстан, кандидатом исторических наук, Кулешу и Ахтаевой Клешак Абдуалиевна, добро пожаловать в нашу студию. Здравствуйте, перед тем, как начать наш разговор, я предлагаю посмотреть сюжет, который подготовили мои коллеги. В октябре 2005 года состоялась самая первая выставка в музее, посвященная Дню Независимости, на которой были представлены художественные произведения детского творчества. Этот опыт впоследствии привел к замечательной идее создания при музее детской студии изобразительного и декоративно-прикладного искусства, которое успешно работает и по сей день. Впервые конкурс туган был проведен совместно с детским благотворительным фондом «Байта» в рамках празднования главного праздника нашей страны – Дня независимости. В этом году проекту исполнилось 10 лет. За это время в конкурсе приняло участие огромное количество детей со всей страны. Были отмечены дипломами многие одаренные участники. Уже более семи лет я обучаю ребят новым творческим навыкам в детской художественной школе. За эти годы ребята достигли значительных результатов. Об этом свидетельствует и сам конкурс «Туганжирам», где наши воспитанники заняли призовые места. Пусть не все станут художниками, но мы учим видеть прекрасное и создавать красоту своими руками. Эта традиция не устаревает. Екатерина Нехаенко приехала из города Рудный. Она уже не раз участвовала в конкурсах по живописи. Но когда впервые предложили поработать с войлоком, сначала она отказалась. Но попав на выставку, сразу поняла, поучаствовать стоит. Заиграла фантазия, которая помогает создавать оригинальные и яркие работы. Я хотела показать жизнь народов Казахстана. Мне нравятся на рисунки. Мне интересно. Ну и о них узнавать. Вот. И я решила создать на них работу. В этом году проект принял международный статус. В конкурсе приняли участие порядка 150 ребят из ближнего и дальнего зарубежья. Проект дает возможность через детское творчество познакомиться с традициями и обычаями народа Казахстана и других стран. Поближе узнать историю и заглянуть в будущее. Понять мир современного подрастающего поколения. Плеша Кабдуалиевна, я знаю, что именно с детской художественной школой вас связывают годы совместной творческой деятельности. Это один из ваших первых партнеров. Расскажите, какие вы проводите совместные мероприятия, посвященные Дню независимости? Я хотела бы сказать, что музей первого президента Республики Казахстан с первых дней своего существования, это с августа 2004 года, проводит целый ряд системных мероприятий, связанных с пропагандой нашей современной истории, наших достижений, поддержки творчества молодых, юных дарований. И вполне закономерно поэтому в числе первых партнеров действительно мы работаем с детской художественной школой клубом ЮНЕСКО города Астаны, чтобы дети, подрастающее поколение, всегда могли себя чувствовать свободно в этом здании и чувствовать себя сопричастными к современной истории. Расскажите, пожалуйста, о проекте детской студии изобразительно-декоративного прикладного искусства, которое работает при вашем музее. Эта студия замечательна тем, что собирает детей со всех концов нашего города, и она позволяет э, определиться нашим маленьким астанчанам в своих пристрастиях. Мы знаем, что каждый из нас, наверное, от рождения имеет дар рисовать, передавать свои ощущения. Но, к сожалению, не всегда мы можем вовремя распознать в своем ребенке. И вот наша студия, одна из многих в городе, которая предоставляет эту возможность. Дети ощущают свою общность в культуре. И педагоги, они обучают основам декоративно-прикладного и художественного творчества. И результаты этого творчества мы постоянно предлагаем не только родителям, не только родственникам этих детей, но и устраиваем различные выставки, конкурсы, фестивале детского творчества. И наши постоянные посетители, я думаю, посещают первый этаж, который практически полностью отдан детскому творчеству. Там проводятся вернисажи, там проводятся мастер-классы, встречи с известными творческими личностями. А сколько вообще детей посещают вашу студию? Много ли вообще у нас детей увлекается именно изобразительным искусством? Очень отрадный факт э, тот, что наши дети, и что очень, наверное, важно, их родители, бабушки, дедушки, старшие братья и сестры э, придают в последнее время очень большое внимание и значение тому, чтобы дети помимо обязательных занятий посещали в том числе и художественные школы и студии. Я хотела бы подчеркнуть, что на самом деле, так же как, наверное, занятия музыкой и занятия художественным творчеством, это прежде всего высокая самодисциплина человека, поскольку тот творческий порыв, который мы видим на их холстах, эскизах э, или э, в произведениях, изготовленных из войлока, это является результатом их каждодневного труда. И те дети, которые приходят э, в нашу студию, так же как и в другие детские художественные школы, они, конечно же, прежде всего трудолюбивые. Само количество обучающихся в этой студии, оно колеблется в пределах 40-50 детей. Я хочу сказать, что это очень высокий показатель. Э, Сожалением, нам приходится иногда говорить, что мест нет, поскольку... Естественно, для продуктивного творческого обмена педагогов с детьми, конечно же, нужны комфортные условия обучения. И только этим мы можем ограничивать количество посещающих. А сколько лет самому маленькому художнику или художнице? В разные годы это бывает по-разному. Но а сейчас. Но, начиная с 4 лет, они уже активно участвуют в творчестве. И я хочу сказать, что... Иногда ребенок, уже посещающий 2-3 года студию и достигший 7-8 лет, может действительно говорить о том, что его ранние работы, они были несколько иного плана и так далее. То есть это не только нас умиляет взрослых, это еще и заставляет нас с уважением относиться к их творчеству, потому что они не только осознают мир, осознают свое собственное творчество и могут его оценивать. Что чаще всего изображают маленькие дети? Что им близко, что их волнует, на ваш взгляд? Чаще всего это, конечно, их любимые люди. Это мамы, папы, бабушки, сестры. Это животные, которые находятся рядом с ними. Но и, наверное, самая постоянная тема, рефрен, это наш любимый город Астана. Астана, она присутствует практически во всем, даже когда мы из видим изображение наших родных, близких, э какой-то образ из окна школы, это обязательно наша любимая Астана. Я знаю, что ко Дню независимости вы ежегодно проводите конкурс туган -джер". Если он раньше был республиканским, то в этом году он уже стал международным. Расскажите, пожалуйста, об этом конкурсе. История этого конкурса очень интересна, поскольку она показывает, наверное, наше общество, мы, мы говорим с гордостью, что Казахстан позиционирует себя в мире как открытое общество. И история конкурса Туанджером, наверное, какая-то маленькая иллюстрация, поскольку в 2004 году, когда только образовался музей, этот конкурс был порожден общественной инициативой. Итоги этого ежегодного конкурса, который всегда был приурочен к Дню независимости, итоги этого конкурса стали подводиться в залах нашего музея. И, как правило, это различные направления, жанры художественного творчества. Но тема всегда одна, и она красноречиво указана в названии проекта Туланджером ⁇ Родная земля ⁇ Они не ограничиваются только основной и ближайшими городами, это фактически всегда действительно республиканский конкурс. Они принимают с удовольствием в Астане победителей этого конкурса. Я хочу сказать, что итоги конкурса ежегодно подводятся профессиональным жюри. Кто входит в состав жюри? В составе жюри, как правило, это члены Союза художников, члены Союза дизайнеров Казахстана, это руководство детской художественной школы, руководство музея первого президента. И практически это профессионально компетентная жюри. Стилистически дети ничем не ограничены. Самое главное, они должны уметь донести под властным им средством ту тему, ту идею, которую они хотели бы показать. В составе жюри известные художники, а проводят ли они мастер-классы для наших молодых маленьких участников конкурса? Очень хороший вопрос, поскольку такого рода конкурс э, или любая детская выставка, она, наверное, имела бы э, не очень много смысла, если бы мы не ощущали преемственности поколений. Это мастер-классы живописцев, э, художников плаката, э, мастериц... Э, которые занимаются народным творчеством, вязанием, вышивкой и так далее. В этом году, поскольку конкурс проводится в жанре декоративно-прикладного искусства, посвящен войлоковалянию, который в последнее время переживает, без слов, ренессанс, возрождение. Мы это видим и на наших модницах, и в предметах интерьера, и в тех презентабельных выставках, которые мы организуем и видим сейчас в Астане в большом количестве. И вот в жанре войлоковаляния наши дети, участники фестиваля, смогут поприсутствовать и участвовать в мастер-классе кыргызского художника Раим Кулова. Вы очень часто смотрите работы ребят, и насколько вот действительно представлено в них кошмоваляние, и насколько дети заинтересованы именно национальными, историческими такими декоративными прикладными скажем, видами искусства, и насколько есть интерес вообще? Сейчас стала модной тенденцией в хорошем смысле этого слова. И что любопытно, дети, которые не ограничены какими-то стереотипами, им не мешают какие-то ограничения, они более охотно и более успешно реализуют себя в жанрах декоративно-прикладного искусства. То же войлоковаляние, которое традиционно характерно для народного творчества Кыргызстана и Казахстана, оно вызвало величайший отклик э, у всех участников. Я хочу сказать, что э, в экспозиции выставки вы увидите более 160 работ. Э, они все изготовлены из войлока. И при этом изготавливали это не только казахстанские кыргызские дети, это и дети из России. Э, и практически э, поражает многообразие методик, э, технологий, способов выражения себя, в этом традиционном виде искусства. И я хотела бы сказать, что, наверное, одна из самых высших благородных целей нашего проекта туан в том, что не только показывать лучшие образцы детского творчества, но благодаря этим образцам призывать все общество и всех взрослых Помнить о том, что само народное творчество оно более питательное, более глубокая среда культурная, нежели то, что приходит к нам извне. Еще какие работы, изделия, сделанные руками маленьких наших дарований, вы можете отметить. Может, какие-то работы запомнились вам особенно? Да, в экспозиции нынешней выставки, как я говорила, это разнообразие предметов искусства, будем так говорить, изготовленных из кошмы. И в нашей экспозиции на первом этаже, в детском зале, у нас представлены удивительные образцы художественного творчества. Это в технике батик, то есть роспись по ткани, это живопись. Дети очень умело используют холсты масла и есть очень серьезные, сильные работы. Они показывают окружающую природу. И таким образом они доносят не столько окружающий нас мир, сколько культурные символы, которые нас окружают. Очень активно они используют э, наши узоры, наш орнамент, который очень многообразен, мы знаем, и насчитывает тысячи э, самых разных видов. И поэтому поражает, наверное, прежде всего умение маленьких художников сочетать традиционные символы с классическими приемами живописи. Какие еще мероприятия вы проводите накануне Дня независимости в музее первого президента? Ну, являясь музеем первого президента, мы, конечно же, прежде всего считаем, что находясь в столь знаменательном для истории независимости, Казахстана здании, расположенном в самом сердце страны, как мы об этом говорим. Наш музей расположен в здании первой резиденции президента Назарбаева, в которой он работал с 1997 по 2004 год. В канун дня первого президента мы открыли очень большую выставку «Исторический выбор созидания». И вот как бы рефреном этого является выставка, о которой мы сейчас говорим, Туанжером а также открытый урок для учащихся колледжей города Астаны, посвященный тематике Мангалек-Ель. И неразрывная связь идей независимости и идей государственности раскроют участники нашего открытого урока. Музей первого президента рассказывает своим посетителям о становлении нашего молодого суверенного государства и о роли президента в строительстве нового государства. Вот какие интересные ценные экспонаты есть в вашем музее, которые вызывают интерес посетителей? Интерес посетителей вызывает прежде всего возможность пройти по тем залам по которым ходил, и до сегодняшнего дня хотя бы раз-два раза в год глава государства посещает наш музей. Это само по себе интересно. Потом все с нетерпением ждут, когда они же дойдут до рабочего кабинета президента. Я хочу подчеркнуть, что э коллектив музея постарался сохранить все в достоверности, и постарались очень аккуратно встроить экспозиции в те же залы, которые помнят шаги президента. Ну, конечно же, очень интересные экспонаты связаны прежде всего с личностью э, Нурсултана Абишевича. Тем более, что, к сожалению, э, музеификации смогли подвергнуться только очень небольшое количество предметов, непосредственно связанных с его жизнью и деятельностью. Это очень небольшое количество, к сожалению, фотографий, которые показывают его ранние годы, его родственников, его родителей это ручки, которыми он пользовался. И что интересно, Нурсан Абишевич периодически передает в музей. И мы рядом с этими ручками обычно сохраняем автограф, сделанный его рукой. Что этой ручкой подписывались документы в 2003-2004 годах и его характерная роспись, например. Уникальными по своей исторической принадлежности являются Экспонаты, размещенные в зале Атамикен, посвященные его биографии. Ну, это шлем Булек Караула Батора, например. Это артефакт, это подлинник. Уникальным экспонатом является обломок сабли Аблайхана, размещенный э, в коллекции оружия. Этот э, экспонат был передан э, дочерью нашего известного, историка Бекмаханова. То есть вот по части уникальности экспонатов, наверное, действительно можно перечислять до бесконечности. Но, конечно же, всегда хочется увидеть что-то очень дорогое, что-то очень ценное. Хотя мы настойчиво говорим о том, что экспонаты нельзя измеря измерять материальными средствами, тем не менее мне кажется, любой ценитель и знаток прекрасного в наших экспозициях найдет прекрасные живописные полотна известных художников, таких как Камиль Мулашев или российский художник Илья Глазунов, предположим. Какая работа ведется сотрудниками музея первого президента по популяризации последних достижений Казахстана? Я хочу сказать, что музей реализует очень большой комплекс работы. И это не только и не столько хранение историко-культурных ценностей, хотя это очень серьезный, очень тяжелый труд для того, чтобы обработать, внести в учетные данные и затем представить результаты этой работы нашему нашей общественности. Это и серьезная экспозиционно-выставочная работа, в рамках которой мы показываем, собственно, наше музейное собрание. И благодаря этому собранию люди узнают доступными средствами, каковы достижения современного Казахстана во внутренней и внешней политике, на международной арене. Это серьезная образовательная программа, которая основана на системной работе с управлением образования города Астаны. Я хотела бы подчеркнуть, что именно благодаря серьезному партнерству со многими государственными органами и учреждениями наш музей, собственно говоря, и состоялся как серьезный исследовательский, образовательный, культурный центр. Это очень серьезные научные проекты, которые связаны с изучением деятельности президента. И, конечно же, это наша гордость, наш журнал Мирас который издается ежеквартально и в котором помещаются самые важные актуальные материалы. Клеша Кабдуалиевна, спасибо вам огромное за участие в нашей программе. Желаем вам успехов в работе. Ну а телезрителям напоминаю, что сегодня у нас в гостях была заместитель директора музея первого президента Республики Казахстан, кандидат исторических наук Клеша Актаева. Нашу программу также можно посмотреть на сайте bmtv.kz. Спасибо за внимание. Смотрите нас по будням в это же время.